Шойгу врет Путину, а российские морпехи врут Шойгу. Первые украинские пилоты F-16 и разница в фермерах. Обо всем этом расскажу подробнее. В эфире Нехта. Самое важное и интересные новости. Протесты польских фермеров на украинской границе продолжаются. Там уже даже зовут Путина на помощь. Нам би мали руки цілувати за те, що ми там їхню економіку піднімають, а нам викручують руки. В Пентагоне Украине предлагают самой выбрать, какие города защитить, а какие сдать. Это действительно решение украинцев. Вам нужно говорить с ними. Ядерная ракета чуть не убила министра обороны. Спасибо, что смотрите. Спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки. Не забывайте оставлять свои мысли под этим и другими нашими видео. Любая реакция важна. Для нас в первую очередь и для Ютуба во вторую уже очередь, потому что он тогда показывает это видео большему количеству пользователей. Ну а мы пока начнем с новостями. Силы обороны Украины опровергают заявление российского министра обороны о захвате рынок на левом берегу Днепра. Там говорят, что продолжают удерживать занятые позиции, а Шойгу рядом не видели. Русско-оккупационные войска, не преуспевая в штурмовых действиях на левобережной Херсонщине, прибегли к манипуляциям и фальсификации фактов. Военное политическое руководство страны агрессора заявило о зачистке плацдарма на левом берегу Днепра. Официально сообщаем, что данная информация не соответствует действительности. Шойгу накануне в докладе Путина заявил о том, что рынки на левом берегу Днепра, населенный пункт, который не так давно освободили силы обороны Украины, якобы зачищен. Даже в сети появилось видео с российским военным, который якобы ставит флаг на каких-то руинах. Что это за населенный пункт и руины чего именно, не сообщается. Правда, другое видео от команды Deep State показывает, как именно россияне ставили этот флаг и как быстро они оттуда удирали. Я полковника Теплинского. Я подтверждаю его доклад. Это действительно так. Рынки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска. Очень достойно себя проявили десантники. Институт изучения войны подтверждает украинскую версию. Никакой зачистки рынок не было. Последние несколько дней там продолжаются позиционные бои. А заявление Шойгу прозвучало для усиления победного эффекта. И рассчитано оно только на выборы президента. Вооруженные силы Украины нанесли удар по полигону оккупантов в Донецкой области. Российские военкоры пишут о десятках погибших. Министерство обороны официально удар не комментирует. А так называемые Z-военкоры говорят об ударе по полигону в селе Трудовское в Волновахском районе Донецкой области. Русская служба BBC, ссылаясь на очевидцев, фото и видеоматериалы, пишет о 60 погибших оккупантах 36-й гвардейской мотострелковой бригады из Забайкалья. Они якобы вышли на построение и ждали прибытия командующего 29-й армии Восточного военного округа генерал-майора Олега Моисеева. Первая группа украинских пилотов закончит обучение к лету, то есть первые 4 человека будут уметь летать на F-16. Об этом пишет CNN. Это группа, которая начала обучение в октябре. Следующая, еще 4 человека, начала в январе, и еще одна 4 только начала обучение языку. Но пока летать все равно не на чем, а это значит, что могут подоспеть и другие пилоты. Я напомню, в декабре Нидерланды приняли решение начать подготовку к передаче Украине первых 18 истребителей F-16 и потом увеличили их количество до 24. В январе глава МИД Украины заявил, что подготовка к предоставлению обещанных Дании F-16 идет по плану, и Канада предоставит около 44 миллионов долларов на обслуживание переданных Украине F-16. Новый пакет от Швеции прибывает в Украину, но F-16 там нет. В основном там не менее необходимая артиллерия. Пока у нас перебои с Соединенными Штатами, очень важно, что европейские союзники
вовремя и даже с опережением графика выделяют ту помощь, о которой договаривались. А если говорить о номенклатуре этого пакета, то, наверное, самое важное, это уже, по-моему, звучало в цитате Дмитрия Кулебы, это артиллерийские снаряды 155-го калибра. То есть, все-таки сегодня у России преимущество в количестве поставках этих снарядов. И поэтому снаряды, которые получим от Швеции, помогут хоть немного выровнять баланс на поле боя. Также говорили о боевых истребителях Gripen производства концерна Saab. То есть они являются машинами 4-го поколения, они не хуже, чем F-16. И вот даже в Мюнхене министр обороны Швеции в интервью украинскому изданию Kyiv Independent рассказывал, что после вступления в НАТО этот процесс может быть ускорен. Наши летчики тестировали эти истребители, высоко их оценили, и поэтому, кроме F-16, возможно, одной из линий сотрудничества с Швецией это будут и Гриппены. Украине придется выбирать, за какие населенные пункты бороться, а какие оставить. И выход из Авдеевки был не бегством, как пытаются показать россияне, а стратегическим отступлением. К сожалению, это был стратегический отход, который Украина сделала для того, чтобы сохранить свою артиллерию и боеприпасы. Послушайте, если мы не получим больше, если мы не получим дополнительных боеприпасов, если мы не получим необходимого финансирования от Сената, точнее, от Палаты представителей, чтобы принять дополнительные средства от Сената, мы не сможем предоставить эти критически важные пакеты помощи, и Украине придется делать выбор и принимать решение о том, какие города, какие населенные пункты они могут удержать с тем, что у них есть, и кто из партнеров может продолжать их снабжать. Я не могу прогнозировать это отсюда. Это действительно решение украинцев. Вам нужно говорить с ними. Но очевидно, что они находятся в критической борьбе за свою жизнь, за свою страну. Вот почему нам нужно немедленное решение о дополнительных средствах. Мы говорим об этом и бьем тревогу с октября, и мы будем продолжать призывать Конгресс выполнить свою работу. В Белом доме заявляют, что Украина потеряла Авдеевку из-за бездействия Американской палаты представителей. Перед этим такое же заявление сделал украинский министр иностранных дел. Но вопрос о помощи так и не сдвинулся с места. Польские фермеры на границе с Украиной угрожают заблокировать и пассажирское сообщение тоже. Правда, пока одни польские фермеры угрожают, другие польские фермеры уже блокируют это пассажирское сообщение. Накануне вечером стало известно о задержании одного из фермеров, который призывал Путина разобраться с Брюсселем и Украиной. Ему вменяются 2 уголовные статьи – пропаганда тоталитаризма и оправдание российской агрессии. И грозит ему или большой штраф, или 2 года лишения свободы. В то же время со стороны Украины приготовили контрмеры. Польских водителей теперь не будут пускать ни в Украину, ни из України. Не знаємо, хто стоїть за тим, хто то верховодить, що в даний момент рольники, селяни Польської Республіки протестують проти завозу нашого зерна. Хоча, згідно статистичних даних польських міністерств, Україна завезла порядка 4,3 мільйона тонн до Польщі, а Росія, Білорусія десь порядка 8 тонн. Ну, загальний обсяг 12 мільйонів тонн. Тобто ми 1/3 завезли тільки туди. І чому так акцентують на Україні? Ми думаємо, що то якісь такі політичні ігри все-таки йдуть не без відома, не без Росії, без Російської Федерації. Ми можемо так само сказати, що ми не будемо брати польського товару. До мене сьогодні дзвонив мій товариш поляк, він каже, ви вивозите з Польщі на 7 мільярдів доларів, а привозите на 1 мільярд. От є різниця, 1 до 7. Ну як, нам би мали руки цілувати за те, що ми там їхню економіку піднімають, а нам викручують руки. Фермеры протестуют по всей Европе, но Украину почему-то не приплетают. К примеру, в Греции митингующие собрались у здания парламента. Ничего не будет сделано, ничего. И что будет дальше? Я бы хотел, чтобы мы остались здесь с тракторами еще на 2 дня, чтобы мы могли оказать на них большее давление. Вы считаете, что проблема в Европе или Греции? Кто может предложить решение?
Прежде всего, это европейская проблема, но здесь, в Греции, мы имеем эти проблемы уже много лет. Каждый год одна и та же ситуация. Они почти ничего нам не дают, но мы постоянно отступаем. Будем держать вас в курсе того, что происходит на украинско-польской границе, потому что ситуация там может накалиться в любое время. В любом случае, подписывайтесь на наши каналы, на наш Телеграм можно подписаться, и нужно это сделать для того, чтобы постоянно быть в курсе всего. Ядерная ракета чуть не убила министра обороны Великобритании. Об этом пишет британское издание The Times. Старт ракеты Trident-2 начался успешно, но у ракеты не сработал один из ускорителей. И железяка весом в 58 тонн упала очень близко к подводной лодке, с которой она была запущена. На ней в этот момент находился министр обороны вместе с адмиралом. Хорошо, что ракета не имела ядерного заряда, но ведь предполагала такую возможность. Предыдущее испытание этой же самой ракеты Trident-2 8 лет назад тоже закончилось неудачей. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие, жду ваших комментариев, лайков и репостов, это очень важно, ведь YouTube тогда показывает это и другие наши видео большему количеству пользователей. Ну а у меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.